Я хочу это... влети-лети ставить. Знаешь, там идет... Слышал? Ну, в общем, так идет. Это, э, я, я пыталась, я просто боялась, что у меня палка вылетит или еще что-нибудь. Я же обычно, знаешь, если что-то новое придумываю, то мне надо это 500 раз порепетировать. Да? Чтобы, а бывает на концерте вставляю. Первый раз. Знаешь, если какой-то рисунок в голову пришел, я говорю, и давай играть. Было такое. Наверное, раз. А еще есть. Палочки крытит сидит такая. Да ладно. Такая, ну да, пару раз я там рисунок поставила. У меня это автоматически, извините. Ты услышал какую-то мелодию в маршрутке. Ты едешь в машине, и ты слышишь какую-то известную мелодию, или еще какой-то хит. И я буквально уже начинаю обращать внимание не на саму музыку, а на а, ритм барабанов, а, там всякие переходы. И когда ты сидишь на сцене перед барабанами, то ты начинаешь вспоминать какие-то переходы, которые ты запомнил, и начинаешь это изображать а, на барабанах, пытаться вставить какие-то свои песни. Аня, нравится тебе этот переход? Да.